Печально я гляжу на наше поколенье. Его грядущее иль пусто, иль темно, меж тем под бременем познанья и сомненья в бездействии состарится оно. Богаты мы, едва из колыбели, ошибками отцов и поздним их умом, и жизнь уж нас томит, как ровный путь без цели, как пир на празднике чужом. К добру и злу постыдно равнодушны, в начале поприща мы вянем без борьбы, перед опасностью позорно малодушны и перед властью презренные рабы. Так тощий плод до времени созрелый, ни вкуса нашего не радуя ни глаз, висит между цветов пришлец осиротелый, и час их красоты, его падение час. Мы иссушили ум наукою бесплодной, тая завистливо от ближних и друзей, надежды лучшие и голос благородный, неверием осмеянных страстей. Едва касались мы до чаши наслаждения, но юных сил мы тем не сберегли, и с каждой радости, боясь пресыщения, мы лучший сок навеки извлекли. Мечты поэзии, создание искусства, восторгом сладостным наш ум не шевелят. Мы жадно бережем в груди остаток чувства, зарытый скупостью и бесполезный клад. И ненавидим мы, и любим мы, случайно, ничем не жертвуя, ни злобе, ни любви, и царствует в душе какой-то холод тайны, когда огонь кипит в крови. И предков скучны нам роскошные забавы, их добросовестный ребяческий разврат, и к гробу мы спешим без счастья и без славы, глядя насмешливо назад. Толпою грюмою и скоро позабытой над миром мы пройдем без шума и следа, не бросивши векам ни мысли плодовитой, ни гением начатого труда, и прах наш с строгостью судьи и гражданина потомок оскорбит презрительным стихом, насмешкой горькою обманутого сына над промотавшимся отцом.